19-річна модель та переможниця всеукраїнського конкурсу Міс Україна Всесвіт вибаглива, рішуча. Юлія завітала до студії телеканалу Новий Чернігів, щоб поділитися секретами успіху та планами на майбутнє. Конкурсных девочек отбирают по очень многим критериям. Абсолютно: это внешность, это характер, это общительность, раскрытость, доброта, недоброта, стрессоустойчивость, умение говорить, умение подавать себя, знания английского очень много параметров: ухоженность, то есть цвет волос, натуральный, ненатуральный в общем, абсолютно все. Они оценивают девочку от А до Я полностью. И отбирают, потому что со всей Украины, со всех городов девочек, которые на их мнение более достойны для участия. в цьому конкурсі Юлія Сокіл вперше в історії конкурсів краси такого масштабу виборола для Чернігівщини впевнене друге місце. віце-міс Україна, всесвіт, та увійшла в трійку найкрасивіших дівчат України. Вірить в себе, будь самому вірений главное объективно расценивать свои возможности и способности, и тогда уже пытаться делать какие-то шаги к успеху. Мой шаг вообще заключался в того, что я приехала с Чернигова в Киев на просто кастинг проекта «Маша и Модели, где я познакомилась с людьми, где и из-за чего я начала заниматься, появилось очень много знакомств. То есть нужно делать, начинать с самого маленького. То есть не сидеть просто и не ждать, а вот меня увидят, меня пригласят, а что-то делать. На выходных Юлия повертается до родного места, чтобы отпочитать с друзьями от столичной метушни и рідных родных.